прямом эфире новости Татарстана в субботу. Здравствуйте. В студии Даяна Саитова и в начале коротко о главных темах выпуска. Вчера на грядке, сегодня на прилавке. Вот кабачки хорошие уродились в этом году, а про тыкву я вообще не говорю. В республике стартовали ежегодные сельхозярмарки. Что почем можно купить, узнавала Зарина Ахметова. Выборы прошли, пора работы наступает. Будем с этой кандидатурой выходить на первое заседание. Кого единороссы прочат в руководители Госсовета, узнал Дмитрий Аринин. Быть или не быть стрит-арту? Вот в чем вопрос. То есть тут не надо искать виноватых, не надо искать этих художников, не надо пытаться с ними как-то расправиться. Это абсолютно ни к чему не приведет. Определят ли место для тех, кто не жалеет денег на баллончики красок? Об этом Алия Хайрудинова. Статные, спокойные и капризные. Лошадь для чего? Лошади всех мастей и характеров сегодня собрались на родине Габдуллы Тукая. Как в Арском районе отметили День коня, увидел Рамиль Галиулян. И продукты купить, и песни послушать. Сегодня по всей республике открылись первые осенние ярмарки. Утро жителей большинства городов началось не с кофе, а с торговых рядов. Плодами со своих хозяйств поделились фермеры из 24 районов. Здесь есть, пожалуй, все. Овощи, мед, молоко, мясо, даже крольчатина. Такой формат поставки продуктов с грядки республика практикует с середины 2000-х. Чем и почем сегодня можно было пополнить свой холодильник. Ассортимент изучала Зарина Ахметова. На сельхозярмарку казанцы приходят как на праздник. Рано утром и без опозданий. С собой пакеты, тележки, список продуктов. На часах только начало 8-го, а машина Вадима Андреева уже почти опустела. Сегодня с Буинского района он привез около 2 тонн овощей. Все из своего огорода. Картошка в этом году вот хорошая уродилась, она вот немного осталась. Вот кабачки хорошие уродились в этом году, а про тыкву я вообще не говорю. Вообще красота, удивляются все. Любишь чай, какой мед? Вот, пожалуйста, приготовил для клиента свет. Своих покупателей Рустам Гайнединов с утра заряжает не только энергией, но и чаем. Уверяет, мед не липа, а липовый со своей пасеки. Цветочный, гречичный и липовый. Ну как разбирают люди вообще? Благодарны люди. Быть надо честным, все будет нормально. За честность и качество здесь и другие производители. К некоторым покупатели приходят уже годами. Говорят, за натуральным и очередь стоять несложно. Я каждую субботу сюда хожу. А попозже ты придешь, ты молока не купишь у него уже. Обычно отовариваюсь на неделю здесь уже сразу, и в магазин мне не надо ходить. Картошка по 10 рублей за килограмм, морковь 12, лук 15, тыква 20. Цены такие, что отовариться на ярмарке могут посетители с разным уровнем дохода. Вся продукция напрямую от производителя. Наценка минимальная, а транспортные расходы на себя берет государство. И мы стараемся перекупов не допускать. По ценам руководство республики нам, крестьянско-фермерским хозяйствам, возмещает транспортные услуги. Тем самым мы имеем возможность снизить на 20, по некоторым позициям и 25% на продукцию. В республике сегодня 19 торговых точек. Присоединиться к ярмарке могут сельчане любых районов. Вот картошка из Актаныша, крольчатина из Агрыза. Менделеевские с собой привезли не только продукцию, но и артистов. Радость нужна всем. Радость нужна для того, чтобы человек жил, творил. Ярмарка очень удобная. Пришел, купил хоть мед, хоть картошку, лук. Это действительно хорошо. Овощи и фрукты, мясо и крупы. На Альметьевской ярмарке все, что душе угодно. На прилавках продукции 20 местных производителей. Цены такие же, как в Казани. С тяжелыми сумками пенсионерам здесь помогают волонтеры. Ячмень купил, пшеницу купил, овес. Покупаю помидоры и перцы, буду делать, собственно, соку на зиму. Кто заполнить холодильник и погреб не успел сегодня, сможет на следующей неделе. Ярмарки будут проходить каждую субботу до Нового года. Зарина Ахметова, Филюза Хамидуллина, Ильшат Аюпов, Данил Филадов, Ирик Хабибуллин, Рамиль Закиев. ТНВ «Татарстан». Единороссы Татарстана выдвинули Фарида Мухамедшина на должность председателя Госсовета нового созыва. Сегодня в Казани прошла вторая часть 30-й партийной конференции. Первая, напомним, была до выборов. На встрече ядросы подвели итоги избирательной кампании и наметили план действий в обновленном парламенте. Что еще известно о руководстве обновленного Госсовета, за неделю до узнавал Дмитрий Аринин.
Подводить итоги выборов единороссы пришли в приподнятом настроении. Партия одержала убедительную победу. В активе 3/4 голосов по партспискам и первые места в большинстве одномандатных округов. Как итог, 90% депутатских мандатов нового Госсовета у «Единой России». Тем самым главной задачей, которую наше региональное отделение ставило перед собой накануне выборов, делегировать в парламент республики как можно больше, максимальное количество подготовленных, авторитетных кандидатов, на наш взгляд, выполнено успешно. Залогом своего успеха единороссы считают открытую избирательную кампанию и упор на общение с татарстанцами. Прошло более 6 тысяч встреч, где собрали свыше 8 тысяч наказов. Мы действительно очень серьезную работу провели. Огромное спасибо, Бекзур Ахмат, главам, секретарям нашим. Да. Мы работали и с НКО, мы работали и с теми, кто являются нашими союзническими организациями. Это была большая работа, и она принесла свой результат. По результатам сегодняшней встречи единороссы выдвинули своего кандидата на должность председателя Госсовета нового созыва. Вариантов было всего 2. Предлагаю на должность председателя Государственного совета Республики Татарстан Фарид Хайрулловича Мухаммедшина. Фарид Хайруллович. Предлагает кандидатуру Нугаева Камиля Азгатовича. Покажись. Кому идти кандидатом в председатели решили тайным голосованием. Кандидатура Мухаммедшина Фарида Хайрулловича получила большинство голосов делегатов конференции. Спасибо за поддержку. Будем с этой кандидатурой выходить на первое заседание. На первом заседании депутатам предстоит решить, кто станет заместителем председателя Госсовета и возглавит его комитеты. Я еще не знаю, кем там буду, да? И в каком комитете, чем будем заниматься. Сейчас только вливаюсь в эту роль, как раз все установочные работы проходят в этот период, ну и в самое ближайшее время будет уже понятно, чем буду заниматься. Мой принцип в жизни – брать ту работу, которую я могу сделать. Как сегодня сообщили, фракцию единороссов в Госсовете, как и ранее, возглавит Юрий Камалтынов. И в парламенте продолжит работу депутатская группа «Татарстан. Новый век». Все же контуры обновленного Госсовета станут известны в день первой сессии 20 сентября. Дмитрий Айринин, Вадим Илларионов, ТНВ, Казань. А в Казани в эти дни собрались лауреаты премии Агахана в области архитектуры. Напомним, награждение лучших в своем деле состоялось вчера в Оперном театре Казани. Вручение премии происходит каждые 3 года. В топе оказываются проекты, которые внедряют новые стандарты в архитектуре, в области исторического наследия, в ландшафтном дизайне. Это и планы ликвидации или благоустройства трущоб, и проекты экологичных высоток. Впервые за историю премии и в России в числе победителей оказался Татарстан с проектом общественных пространств. Сегодня на итоговом совещании обсудили план на дальнейшие 3 года. Премия будет жить, но поменяется концепция. Татарстан же готов начать применять мировой опыт в реализации республиканских программ по благоустройству. Наверное, символично то, что буквально за несколько дней наш президент республики Рустам Нургалиевич Минниханов объявил программу реализации под названием «Двор». Как у нас говорят, дорогая ложка к обеду. И наши специалисты, уже беря самое лучшее в мире, смогут сделать самые лучшие дворы возле каждого дома, в каждом микрорайоне, в каждом населенном пункте. Казань завершает летний сезон. Кинопоказы, ярмарки, концерты под открытым небом. Последние в этом году. На набережной озера Кабан, к примеру, состоялась открытая дискуссия: искусство или вандализм. Ведь часто мастера граффити вместо полотен выбирают стены или даже лавки парков. Если место стрит-арту в городе, мнение услышала Алия Хайрудинова. Марат – руководитель дирекции парков. Он недавно присоединился, тоже отмывает. Я уже свое отмыла. Это тот самый прямой эфир из соцсети Натальи Фишман. 3 недели назад вместе с теми, кто так по-варварски разрисовал набережную у озера Кабан, тряпки в руки взяли и те, кто над этими стенами работал. Нет, действительно расстраиваюсь о том, что совершил, и впредь обещаю такого не делать. И всем рекомендую так не поступать. Когда-то на обновление набережной было потрачено 150 миллионов рублей. В Петербурге была запущена программа 100 легальных стен. Администрация города выделила конкретные легальные места в городе, где могут рисовать все спокойно. Но кому-то и легальные стены не помогают. В надписях часто люди пытаются выразить протест или крик души. Они тоже необходимы современному мегаполису, потому что это реакция
реакция горожанина, жителя на то часто негуманное городское пространство. Вот она, та самая стена раздора. Сейчас она чистая. Краску оттирали ночью специальным средством и те, кто рисовал, и те, кто возводил. Однако не появятся ли ночью на ней новые надписи, никто не скажет, потому что в Татарстане пока нет документа, который определял бы, что есть искусство, а что есть вандализм, и где рисовать можно, а где нельзя. Нет такой системы. Как Наталья вам правильно сказала, к сожалению, нет той системы, которая могла бы, вот в продолжении того, что коллега сказал, вот четко отрегулировать, а что является произведением ценным, а что нужно закрасить. Правда, молодежи обещают новое пространство для творчества под мостом «Миллениум». Будет принято финальное решение о создании закрытого экстрим-парка. И, конечно же, мы понимаем, что это пространство должно быть отдано на откуп молодежи. В Казани в ближайшее время может быть создана комиссия, которая и будет ставить финальную точку в вопросе, быть рисунку на стене или не быть. Алия Хайрудинова, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Лесопогрузчики, бульдозеры и тракторы. Ключи от лесопожарной и патрульной спецтехники сегодня вручил Алексей Песошин учреждениям Минлесхоза Республики. Все оборудование, а это более 70 единиц, закуплено в рамках нацпроекта «Экология». На это ушло почти 420 миллионов рублей. Торжественную церемонию вручения приурочили ко Дню лесного работника. Всего в республике на охране леса стоят более 2500 татарстанцев. Получили пожарную машину ГАЗ трехкубовый, чему мы несказанно рады, потому что вот у нас ПХС второго типа 4 автомобиля, они уже достаточно старенькие, хотя они в исправном состоянии, хотя они в рабочем состоянии, но новая техника – это новая техника. Сегодня мы получаем грузовой автомобиль КАМАЗ, автоцистерна. У нас очень много хвойных лесов, и бывает возгорание рядом с лесом. Чтобы не допустить возгорания в лесу, такая техника нам необходима. Лучших лесничих, а также руководителей подразделений сегодня наградили за хорошую работу. Более 1 миллиона гектаров татарстанского леса ежедневно охраняются от незаконной вырубки, пожаров и вредителей. За 9 лет ни одного крупного пожара. В октябре лесники совместно с волонтерами высадят еще 1,5 миллиона новых деревьев. В лесном хозяйстве республики работают высокопрофессиональные люди, которые отличают ответственность, целеустремленность, огромное трудолюбие и самоотдача, преданность своему делу, и все это заслуживает всеобщего уважения и самой высокой оценки. Тот фундамент, который был заложен, этот наш успех сегодня. И мы должны, обязаны просто этот успех продолжать. И мы будем его продолжать при беспрецедентной поддержке нашего президента Рустама Нургалиевича Минниханова, правительства. Иметь при себе разрешение, билет, охотиться согласно путевке и вдали от населенных пунктов. Это только часть правил, которые помогают поймать дичь, а не штраф. За нарушителей в очередной раз взялись росгвардейцы. С началом охотничьего сезона в Верхнеуслонском районе прошел первый специальный рейд. Безопасна ли охота, узнавала Юлия Муратова. Все нормально у меня, я нормальный охотник. Давно здесь находитесь? Ну нет, недавно, где-то минут... Только 20, наверное, только. Андрей Киселев – охотя-новичок. По незнанию можно поймать не крупные трофеи, а штраф. Но охотник проверку росгвардейцев прошел успешно. Уже неделю в республике открыт охотничий сезон. Верхнеуслонский район стал первой точкой в рейде по охотничьим угодьям. Я сторонник, чтобы все официально было, чтобы все легально было. У меня есть 2 оружия. У меня на каждый вид оружия есть разрешение, сейф. Все, лицензия у меня, все в этом плане, у меня все строго. У охотника под прицелом парнокопытная или пернатая дичь, а у сотрудников Росгвардии злостные нарушители. Для охотников действует не только моральный, но и уголовный кодекс. Уголовная статья – это незаконная охота, это получается у нас браконьерство. Если у нас повторно идет, то уже лишение свободы. Но эта статья не самая популярная. Уголовная ответственность наступает для тех, кто открыл охоту на зверя, не указанного в его путевке. В охотничьих угодьях отстреливать можно только тех, на кого есть специальное разрешение. В основном это кабан, лось, гуси и утки. На каждого лимит. А самая основная цель рейда – сделать охоту безопасной. Поэтому охотникам запрещено стрелять вблизи населенных пунктов в ночное время и в пьяном состоянии. За прошлый сезон проверили более 900 охотников. Только 10 из них привлекли к административной ответственности. В лидерах оказали штрафы по правилам перевозки оружия. Хотя азбука любого охотника, по словам экспертов, проста. Перевозить оружие разряженным, отдельно от патронов и в чехле. Документы должны быть с собой. Разрешение хранения и ношения называется. Это на оружие конкретное. Там прописывается имя, фамилия, отчество владельца оружия и номера.
также иметь с собой охотничий билет российского образца и также иметь с собой путевку. Осматриваем машину, присутствие владельца, осматриваем дичь, какую дичь они подстрелили. Если у них в путевке это не указано, это уже документально. Штрафы за нарушенное правило до 4000 рублей плюс конфискация оружия. В крайнем случае лишение права на охоту. Но в этом сезоне законно поохотиться можно еще до 15 октября. Юлия Муратова, Вадим Ларионов, ТНВ, Верхнеуслонский район. Статные, спокойные и капризные. Лошади всех мастей и характеров сегодня собрались в Арском районе. Масштабным конно-спортивным праздником там отметили День коня. В поселке Новый Кырлай встретили жокеи со всей России. В центре внимания лошади татарской породы. Помимо заездов для гостей провели мастер-классы и конкурсы. Как от топота копыт пыль по полю летит, увидел Рамиль Галиуллин. Очень резвая скачка. Сегодня на родине Габдуллы Тукая, пожалуй, лучшие лошади со всей страны. На Майдане скакуны татарской породы, и дистанция почти 2 километра на скорость. С первых минут в лидера выбился Барс РТ. Скакун преимущество не растерял и принес своего жокея первым к финишу. По характеру он такой спокойный, а как сядешь уже все, ему уже скакать охота, уже начинает так подтаскивать. Горячий такой сам. Соревнования здесь найдутся для каждого. Для особо выносливых с 5 утра проходят забеги на 40, 80 и даже 120 километров. А это новинка этого года. Конкурс по борьбе на лошадях. Очень ювелирное дело такое. То есть сохранить координацию на лошади, когда тебя сталкивают. Сила ног, больше ничего. Мышцы масса здесь роли не играет. Ум, технику, вот ребята худые скидывают амбалов. Сегодня в силе и мощь соревнуются не только беговые, но и рабочие лошади. Им тоже нужно преодолеть дистанцию, но есть одно отличие. Это повозки, которые загружают сеном и зерном. Задача участников – быстро запрячь лошадь и загрузить повозку. Несмотря на тяжесть, животное тащит этот груз без видимого труда. Обратно и вовсе налегке. Все, подкоп подходит. Начинаем прибивать. А это самое ювелирное испытание – ковка. Профессионал дает мастер-класс, как правильно крепить подковы. Убираем все лишнее, подгоняем подкову именно под копыт, потому что у каждой лошади разный размер, как у человека, копыта. Вот. Поэтому подгоняем подкову и все, и тогда уже прибиваем. Действительно, это хороший праздник, народный праздник, я бы так сказал, потому что всю жизнь лошади, они были именно вот и товарищ для нас, и кормилец, и с нами они в боевые походы ходили с нашими отцами, дедами, поэтому любовь к лошадям у нас в крови заложена. Праздник продолжается своеобразным показом мод. Здесь выбирают самую красивую повозку. Наездники соревнуются на Арской земле в мастерстве уже 5-й год подряд. Победители ждут кубки и денежные призы. Рамиль Галиуллин, Ильшат Мухаметов, ТНВ, Арский район. И по традиции в конце выпуска все самое интересное за неделю в рубрике Армана Костаняна в сети. Всем субботний привет! Очередной поток новостей и юмора из интернета уже готов ворваться на ваши телеэкраны. Так что садимся поудобнее и свои гаджеты убираем в сторону. Это рубрика «В сети». Начнем! На этой неделе было много событий мирового уровня, которые активно обсуждали в сети. Но, во-первых, это бой Хабиба. Точнее, нет, не так. Это бой Хабиба Нурмагомедова, который по-прежнему остался чемпионом. В поединке против Дастина Порье уже в первом раунде Хабиб активно начал свое наступление. Но затем Порье решил поднять продажи волокордина в Дагестане и начал активно его прессинговать. Но Хабиб сделал то, что должен был сделать. Красивым, а самое главное, правильным, удушающим приемом заставил противника сдаться. Знаете, почему правильным? Потому что сам Владимир Путин это подтвердил. Я посмотрел видео. Спасибо. Хороший удушающий прием. Спасибо. Это как раз ответственно, так что позволить нельзя было. Такой классический удушающий прием, правильно? Спасибо. Президент пообщался с бойцом и сказал, что тот все правильно сделал. И, кстати, теперь Хабиб самый популярный россиянин в Инстаграм. После боя он обогнал Ольгу Бузову по количеству подписчиков. Теперь у Ольги реально мало половин. Ну, как говорится, открываем мир для мужчин.
Еще одно обсуждаемое событие мира – это, конечно же, новый iPhone, от дизайна которого, думаю, уже бедный Стив Джобс несколько раз перевернулся. И, конечно же, это стало поводом для многочисленного количества мемов и приколов в сети. А вот в Китае уже давно знали, какой будет дизайн, и сделали модели будущих айфонов. Но что-то пока не видно огромных очередей, которые начинались за несколько дней до презентации. А вы уже купили себе новый iPhone? Любое позитивное событие в мире заставляет людей радоваться. А когда в Татарстане человек радуется, он начинает петь. Собственно, именно так и делает водитель одного из казанских трамваев. Я бы прокатился на таком музыкальном трамвае. Скоро там будут устраивать мунща-таше или татарща-солянка. Ох, весело будет. А сейчас даже традиционная рубрика в сети с президентом. Рустам Минниханов на этой неделе в сеть выложил только один ролик про наших настоящих бойцов КамАЗ-мастер. Мне показалось, или скоро выйдет игра по КамАЗ-мастер. Это было бы классно, интересно, а самое главное – патриотично. В Нижнекамск приехали блогеры, которые разводят гайцов по законам. Именно так их прозвали в сети. Ездят, специально ссорятся с сотрудниками ГИБДД и потом все выкладывают это в сеть. Короче, хайпят на этом. Что я тебе должен? Отойдите, сядьте в машину, сядьте на правую сеть. Ты что, заел, что ли? Нет, не заел. А что тогда? Заел. А что тогда не правильно? Сядь в машину и сиди спокойно. А что, телефон-то убрал? Все? Советов не даешь, что ли, больше? А? Это я не знаю, ты сам какой-то нерешительный. А? Что, сам не можешь принять меры? А? Причем ведут себя нагло, берут сами, открывают машину сотрудников ГИБДД, но вроде как наши спокойно отреагировали. Так что татарстанские сотрудники ГИБДД, будьте осторожны и, самое главное, корректны, а то станете героями очередного фильма в сети. А сейчас топ тем, которыми больше всего интересовались татарстанцы на этой неделе в Яндексе. Первую строчку по-прежнему занимают готовые домашние задания. Ну, школьники, хватит списывать уже. Или учителя тоже заходят на эти сайты. Также на первых строчках топа бой Хабиба Нурмагомедова и Дастина Порье. Ну что сказать, Хабиб красавчик и замыкает топ-премьера фильма «Оно 2». На этом сегодня все. Пишите, присылайте свои новости, смешные фотографии и видео. Короче говоря, будьте в сети. Пока! Впереди еще прогноз погоды. Увидимся в 21:30. Акбарсбанк вас слушает. Здравствуйте. Я на днях открыл у вас вклад. Может, это ошибка, но у меня ставка на 1% больше. Нет, все правильно. До 14 октября при открытии первого вклада на 6 месяцев вам дается 1 дополнительный процент. Да? Классно. Спасибо вам. Всего доброго. Подробности на сайте akbars.ru и в отделениях банка. Полное обследование, лечение, санаторные путевки в клинике-санатории Набережной Челны. Праздничные акции. Подробности по телефону 56 53 18. Хочешь «Ладу» по программе «Трейд-ин»? Пожалуй, лучший трейд-ин в автоцентре «Парус». Только в сентябре приходи в аквапарк «Ривьера» и получи второй билет в подарок. Хочешь «Ладу» в кредит? Пожалуй, лучшие кредиты в автоцентре «Парус». Война с тараканами. Серия средств «Блокбастер». Победа будет за вами. День рождения у нас. Подарки. Вам Datsun от 359 тысяч рублей. Тонна топлива в подарок. Если Datsun, то в марке. 4 пятерки, 3 семерки. В Республике Татарстан
дан старт 7-му ежегодному открытому республиканскому телевизионному фестивалю творчества работающей молодежи «Наше время Безнен Заман». Условия участия на сайте bzzm.ru. Глобальное снижение цен в автоцентре «Марка» на Чуйкова. Новый Nissan Qashqai от 1 миллиона 120 тысяч рублей. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Спешите видеть в Казанском цирке с 20 сентября и только до 13 октября программа «Цирковой калейдоскоп». Здравствуйте! Побаловав нас целых 2 недели по-летнему теплой погоды, осень вступает в свои права, и в воскресенье температуры понизятся, пройдут осенние дожди. Подробнее через минуту. Давно мечтаете о новой кухне? Хотите качественно, в срок, да еще и со скидкой 20%? Тогда звоните в Данил Мастер 2-167-166 или загляните на сайт danil-master.rf. По данным сервиса Яндекс.Погода, 15 сентября на юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево столбики термометров покажут плюс 16, переменная облачность, дождь. На северо-востоке, в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге температуры понизились, 14 градусов днем, пройдут дожди. На севере Татарстана, Мензелинске, Агрызе, Менделеевске облачно, 18 градусов и также с дождем. На северо-западе, в Арске, в Кукмаре-Балтасе переменная облачность, местами дождь, 13-15 градусов выше нуля. На юго-западе, в Болгаре, в Буинске, Дрожжаном синоптики обещают 15 градусов тепла и также с дождем. В центральных районах, в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше без осадков не обойдется, 15 градусов со знаком плюс. Начало недели встретит нас такой же погодой. Осень набирает обороты, пора доставать теплые вещи с дальних полок. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост» лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. Лучший протез – тот, что в упаковке. Говорит Оксана Кузина, автор безоперационной технологии лечения суставов. Своим пациентам мы не рекомендуем соглашаться на сложное хирургическое вмешательство. С помощью передовых технологий, без операции, мы готовы восстановить родной сустав. Приходите в «Доктор Ост». Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни без боли и ограничений в движениях можно в любом возрасте. В воскресенье в Казани будет пасмурно, днем 14-16 градусов, пройдут дожди. Ветер западный, умеренный. Атмосферное давление 752 миллиметра ртутного столба, влажность воздуха 67%. Магнитное поле Земли спокойное. Это вся информация к данной минуте. В студии была Лейла Латыпова. Хороших выходных в кругу близких. До свидания.